Всем приветики, ребятки, с вами Sweet Kate, и я в лесу, смотрим. Ребятки, а теперь все, внимание, вот сюда, посмотрите, какое мы нашли офигенное большое большецкое дерево. Вот, это просто жесть. Оно очень красивое, оно невероятно большое. Скажи, с той стороны были? Я думала, типа, маленькая такое, ну, то есть, когда посмотрела, когда мы отошли вот в эту сторону, я такая, вау, Настя, ты как так смешно. А ну-ка, расставь руки вот так, давай, пожалуйста. Жесть. Вот, весь наш вид. Это реально огромное дерево. И сейчас я подойду, вы посмотрите, какой там большой ствол и какое там все большое. Что я просто вообще в шоке. Как будто какой-то тысячелетний дуб. Ну, это не дуб, я не знаю, что это за дерево. Очень большие ветви. Нереальные просто большие крупные ветви. Вот, посмотрите, какая корневина просто огромная. Здесь, походу, делали какие-то шашлычки. Тут как раз такая скамеечка, прикольное место, чтобы, не знаю, отдыхать. И классно проводить время. Именно здесь мы такое отдобыли. Здесь можно реально круто посидеть. Вот с этой стороны. Хотела сюда вот залезть. Сюда вот. Но потом подумала, ладно. Я же все-таки не в кроссах. Короче, очень большое дерево. И оно выглядит реально круто. Бью рекорды по активности. Я хочу сегодня пройти за день 20 тысяч шагов. Я думаю, у меня это получится. Так что ставим свои предположения. Пройду ли я 20 тысяч шагов? Да. А сколько вы проходите примерно в день? У меня просто шагомер есть, я его установила. И такая, думаю, чего бы и нет. Поэтому активничаем, ребятки. Дальше продолжаем свой путь. Не знаю, куда мы еще пойдем. Я уже устала, если честно, ходить. На улице очень сильно жарко. Сейчас я иду к Насте. Она вот там вот стоит. Вон. Что, Настя, идем дальше? Ну пошли. Будем идти по лесу или пойдем по дороге? Пошли по лесу. По лесу тут хотя бы не так солнца много. Ну мы сейчас выйдем на дорогу, просто от солнца. Идем, короче, сюда. Ура, я нашла дорогу. Оп. А вот здесь вот так вот прекрасно. Опять-таки Настя. Помаши, Настя. Мы были вот этого дерева. Ай, колючка, нет. Ну, чистейшая просто. В общем, круто. Что у меня с руками, ребята? А, это я потрогала дерево, да, точно. А мы шагаем и шагаем и шагаем. Мы нашли дорогу и идем дальше. Много шишек. Солнышко светит. Здесь уже другие деревья, не посажены так вряд ли. Смотри, хочешь водичку, бювет? Тут водичка. Бювет. Отлично просто. Мы как-то со знакомым думали такие, а неплохо жить в лесу, да. Все, ну типа прикалывались. Все способы для того, чтобы жить в лесу, отлично, вода вон валяется. Что тут есть? Солнце, тепло, хорошо, воздух свежий, речка недалеко, можно помыться сразу. Поесть шишек, каких-то ягод, не знаю, собирать. Все. Отлично просто. Шучу. Да, идем мы с Беаточкой, большой секрет. И не расскажем мы о нем. И нет? Нет. Ребят, рассказывайте в комментариях, как вы проводите свое лето. Как вы проводите уже остатки лета. Уже буквально сегодня 10 число. Осталось 20 дней. И нужно их провести максимально офигенно. Куда пойдем? Да, там солнце, или пойдем сюда? Сюда. Мы идем вот туда вот. Проведите эти остатки лета максимально круто. Вот я за все это лето ездила 2 раза на море в Одесскую область. Там было очень все круто, мне все очень понравилось. Правда,
нереально жарко. Даже если ты под зонтиком, но очень жарко. И просто невозможно там высидеть, не знаю, как-то... Просто нужно купаться и наслаждаться морем, и все. И попивать водичку. Скоро новый учебный год, поэтому я наслаждаюсь последними днями лета, неделями, последними недельками лета наслаждаюсь. Не знаю, может быть, еще раз поеду на море. Да, Настя? Мы подумаем над этим. Так что посмотрим. В общем, ребята, гуляйте, наслаждайтесь этим летом, делайте все, что вам нравится, занимайтесь своим любимым делом, и будет у вас все очень круто. Больше активности, ведь молодость — это самое крутое, как по мне, что у нас есть. И мы просто можем наслаждаться этими моментами. Ведь мы сейчас можем двигаться, ходить, гулять, прыгать, бегать, я не знаю, все что угодно. И это именно то время, когда можно делать все, что ты хочешь. Именно, и у тебя есть возможность. Ничего, у тебя есть сила, энергия. И проживите свою молодость, свою жизнь так, чтобы вам было что вспомнить. И тогда будет все офигенно. В общем, любите жизнь, и все будет супер. Посмотрите, в какое место я сейчас пришла. Ух ты! А ну-ка, тут будет эхо. Я же говорю, как деревья посажены, здесь в ряд. Тут уже не в ряд. Короче, вот тут более-менее в ряд. Короче, очень-очень круто. Мне все нравится. Давно мы не выбирались в лес, да, Настя? Ну, честно, у нас-то была прогулочка просто чтобы пойти покупаться на речке. И мы решили еще пройти здесь прогуляться. Мне нравится наш лес. А мы тут не заблудимся? Ну да, дойдем, потом пойдем обратно. Нет. Ребятки, все идем гулять, и лучше гулять, чем сидеть дома. В кепочках, в очочках, но гуляем. И обязательно ставим большие пальчики вверх, подписываемся на мой канал и до встречи.